Во время движения нужно будет отвечать на вопросы. То есть обозначение буев. Что обозначает буй с правой стороны? Как он называется? Буй обозначает кромка правая судового хода. Отходим. Ничего не задеваем, аккуратненько от себя оттолкнули. Идем по судовому ходу. По дороге отвечаем на вопросы, какие знаки мы проходим мимо. Вот красный знак справа, как он Правая называется? кромка судового хода. Вот левый знак. Левая кромка судового хода. На желтый мы проходим на желтый, желтый. Рулим. Правый. Разворачиваемся на 360 градусов, обратно идем по судовому ходу. Через фарватер. Нет, не надо проходить. Фарватер мы уже минули. Видите зеленый буй. Буй называется правая сторона фарватера. Идем по судовому ходу. Обходим кардинальную систему по западной стороне. Резкий поворот влево руля и выключаем, ставим нейтральное положение.